Класне приємне знайомство очікує на нас сьогодні. Гурт Марлен уже е, намагається зібрати хоча б якийсь свій склад. Знаємо, що їх у гурті п'ятеро і вже готові їх вітати. Доброго ранку усім привіт, народ! Всем привіт, yeah, привет! ура, нарешті. І так хто yeah. до нас дійшов? Дійшло вас четверо, так саме в такому складі, сьогодні Уже п'ятеро. Всі в складі. Yeah. Uh, отже, повним складом сьогодні знайомимо запорізьких глядачів із гуртом Марлен. Скоро з вами можна буде познайомитись наживо. Ну але поки що розкажіть, яку музику виконуєте. Знаємо, що ви експериментатори, і саме так в афішах зазначено, що до міста їдуть експериментатори. Отож над чим експериментуєте. Ну, эксперимент у нас в чем состоит? Так, иди в комнату, <смех> Эксперимент <смех> в чем состоит у нас? <смех> <смех> Мы долго играли для себя, вот, лет, ну лично я с ребятами знакома лет шесть уже, наверное, вот и не решались как-то перейти в профессиональное такое русло, вот. Но год назад выиграли фестиваль и все-таки решили посвятить всю свою жизнь музыке. И вот ребята уволились с работы, мы э, сами из города Комсомольск, у нас тут горно-обогатительный комбинат, жили жили люди своей спокойной жизнью, и тут стукнуло им все-таки заняться музыкой, вот чем сейчас мы занимаемся. Ну, то є сейчас наша жизнь це тільки з того, що э, займаємося музикою. Нам до речі, не видно ось четвертого учасника вашого гурту. А дуже би хотілось побачити, о, тепер ось так набагато краще. Супер. Шо? Тепер з усіма хлопцями, які Ой, звільнилися і покинули свою роботу. Знайомі скажіть, ну наскільки складно ось так змінити життя у хлопців? Запитую, чи як вирішила просто покинути усе і присвятитись музиці? Ну, поки жона терпить. Росказали, ще немає, і терпіння законна жона терпить поки що. Скажіть до речі, а чи складно працювати саме з вокалісткою? Чи є у вас такий якийсь розподіл, хтось головніший, хтось диктатор, хто командує, хто всім заправляє? Так, вона головна, головне, там больше. Отож, що привезете до Запоріжжя, варто розкрити одразу не таємницю про те, що це буде 21 лютого у вільному просторі Азисайт. Чому обрали, до речі, такий камерний скажімо, заклад, такий мініатюрний, компактний. Тому що у нас поки що в Запоріжжі немає, я так думаю, прям, читателі. Вот. Тому, щоб було уютніше, краще в невеликому такому місці. Но чтобы оно полное было, так скажем. Можно зал найти на тысячу человек, но если пока что мы едем только второй раз туда, в Запорожье. Вот. Наш первый концерт проходил в седьмом доке совсем недавно, но опять же и грипп не способствовала, и эпидемия гриппа, и реклама, видимо, была не очень хорошая, поэтому первый концерт у нас прошел очень душевно, но было мало людей. Сейчас хочется побольше, потому что мы специально сделали вход свободный. Вот, чтобы просто люди услышали, узнали, что есть такая группа. Привезем мы свою программу сольную. Просто еще в Запорожье мы нашли человека, который запишет наконец нам альбом. Мы решились доверить именно вашему земляку эту честь, так скажем. Мы будем писать альбом. Мы будем в Запорожье находиться почти неделю. Это будет дебютный альбом первый. Да. Так. Да, да, да. Як багато пісень туди увійде? чи маєте вже увесь готовий матеріал для того, аби починати роботу? Да, 10 пісень. Вот. Перша пісня вже записана, вот ми послухали першу роботу, нам понравилось, поэтому тому ми повертаємося в Запоріжжя. А чи плануєте відвідати ще якісь міста, не тільки в Запоріжжі побувати, чи буде це да. якийсь ну, просто это, тур? Це тур. Да. У нас, виходить, підтримку запису альбому йдеться завтра. 19 числа, потом Запорожье, Днепропетровск 26, Киев, Одесса, Николаев. Вся информация Херсон, у нас есть. Славянск, Краматорск. Да, Херсон, Славянск, Краматорск. Ну, то есть у нас большой там тур такой. Скажіть складно взагалі? Ну запитання можливо дивне, але ставати популярними. Яким чином гурти початківці? Ну хоча ви для себе грали 5 років, не можна вже сказати, що ви такі новачки, але все-таки початківцям, яким чином пробуватися на сцену? Тяжело. Очень тяжело мы, даже несмотря на то, что это понятно всем, что некоммерческий как бы, проект, в принципе, потому что в коммерческие проекты обычно вкладываются очень большие деньги, и они сразу попадают на телевидение, центральное, вот радиостанции. Вот мы пытаемся мы народная группа грубо говоря нас интернет. поддерживает да, интернет нас поддерживают вот местные телеканалы спасибо вот вам большое за то что поддержали наше начинания и пытаетесь донести людям информацию о том что будет концерт о том что стоит это посмотреть вот но ну, а так в принципе есть люди которые откликаются и вот помогают нам с, с тем чтобы оповестить просто вот тот город куда мы едем. Но это нелегко, так скажу сразу, потому что многие просто, вот, что касается даже интернета, пытаются на этом сделать деньги. Мы поняли, что музыкой, понятно, особо не заработаешь, зато все, кто вращается вокруг музыки, получают достаточно хорошие деньги. То есть, чтобы попасть в ротацию, надо там, заплатить зачастую. Вот. Так что мы пытаемся все своими силами сделать. Нелегко, не но мы не сдаемся. І ми так само вас віримо, і навіть мені здається, після найпершого знайомства можна побажати вам успіху. На якихось фестивалях можна вас почути, десь уже бували, чи ще плануєте можливо поки що ми були тільки уже правда на двох фестивалях. Перший фестиваль ми виграли год назад, Це рок зима в Дніпропетровське, недалеко від вас. От совсем недавно ми поучаствували в міжнародному фестивалі «The Global Battle of the Bands». Вот мы э, поучаствовали, получили опыт хороший, вот. но к сожалению, в финал мы не прошли. Ну, как сказали, по формату там немножко потяжелее ну, группы, я так поняла. Ну и у нас русскоязычная в основном э, музыка, там приветствовалось больше на, на английском языке песни. Но это очень классный опыт и благодаря именно этому фестивалю подготовки мы наконец-то нашли нашего долгожданного басиста. Это Коля. Вот он с нами. Супер. Сейчас... доля вас звала просто, мы не да, знаете. Да, именно благодаря вот этому фестивалю. Так что сейчас готовимся, отсылаем, отправляем заявки на максимальное число фестивалей, куда можно вообще пробиться, податься. Вот мы хотим это делать и надеемся, что именно летом у нас будет фестивальный сезон насыщенный. Ну, я Яніна ну, трохи зрозуміла, хлопці, а от скажіть, у вас немає суто так само комерційної мети? Ну, Фактично працюєте майже на ентузіазмі. Чи немає суму через те, що не збираєте шалені аудиторії і не отримуєте за це мільйони? Є. Трошки сумно. Кожен сам по собі був, ну, і грав разний група, в принципі, пройшов. с давних времен, можно так сказать, проходил этот музыкальный путь, и каждый человек понимает, что все-таки этим денег, ну, реально не заработаешь много. Но э, кто долго трудится и упорно, тот всегда добивается больших результатов. Поэтому, в принципе, э, ну, mm -hmm. вот я, например, придя в группу, я честно ощутил ну комфорт и уют и душевность именно от этих ребят, потому что, ну, честно, вот в Украине, ну и вообще в странах СНГ Давно не было просто душевной музыки. Ну вот ее вроде пишут, ну вот э, да, вот, душевная музыка, там Скрябин писал, там Океаныльзы пишут, там Друга река. Но опять же, вот этих групп они вертятся уже часто, но они давно вертятся на телеэфирах, на каналах, ну то есть они уже плавают ну, долгое время, поэтому и знают, знают. Вот. А вот э, в Underground новые коллективы, которые что-то создают. Они не создают душевной музыки, они создают шаблон. По которому, ну, который, в принципе. Сейчас модный. Да, да мод. То, то есть модный, гонятся да. за, как я писала, у нас в группе за саундом, гонятся да. за модностью, за трендом, тенденцией. Мы создаем душевную музыку. Я, вот не там, я называю только... это да. группы трех-четырех песен. Вот, а, как бы да, так, да. Но... вот ребята там выпустили там альбом, или пишку записали, вроде там все круто. Э, отыграли там годик и распались. Вот как бы. Ну, а здесь не тот посыл. Здесь все взрослые люди, которые знают, чего они хотят, и реально, ну вот, мы для этого здесь и собрались, чтобы все-таки создать тот продукт, который будет востребован не только молодежь, ну молодежью, а и взрослыми людьми, которые там бабушки, дедушки, там, пожилые люди. Ну чего, нормально все? Абсолютно для широкой аудитории. хочется подарить эту часть души всем, а не только узкому кругу. Слушайте, Правильно, пропоную вам дарувати цю частинку душі просто зараз. Для того, аби познайомитися з музичним гуртом, немає нічого кращого ніж послухати Щось їхню зіграти, музику. Та такий міні-концерт сьогодні в студії від гурту Мерлен. Будь ласка, дуже вас просимо зіграти. Нас... Слішна, але я набуть буде підемо. Прислухатись. Версія, а капельна компані... Ми тут підтанцьовуємо. Девочка вышла на речку, ветер вольный дует, Сплетает волосы, спадающие в реку волны. Копает, из глаз ее море, ее воля, Как в ладони птицы белую поет. Камушки бросая и гадая, где он будет, Упадет на дно речной, а на себе представить не дает. Найдет его на жизненном пути. Вопрос, куда идти? А, -а, -а над горой нагуляет ветер, Ждет он звезды над собой. Но -о -о, иногда слышу тихий голос, Оживают облака, зашевелится листва. Тебе пара, От така пісня дуже дякую вам браво! аплодуємо Тут насправді дуже величезне спасибі. Скажіть, до речі, говорили от про шаблони, про гурти двох-трьох пісень. Чи маєте для себе якісь орієнтири в музиці? Не кумирів, звісно, але ті музичні напрямки або ті музичні гурти, на які орієнтуєте свою творчість? Ну ти, чесно, мені сьогодні, як Коля виразився, мені дуже подобається. Саме ті групи, які просто давно. Ну, те же Скрябин или Океан даже, не то, чтобы мы на них... Скай, да, да. Другая река стать. Вот мне было бы интересно, как бы они сейчас пробивались, имея ту, тот материал, который у них, но не имея, вот как у нас, допустим, денежных, финансовых возможностей или каких-то связей. То есть музыка сама по себе, она требуют все-таки какие-то вложения. А что касается ориентира, ну, наверное, эти группы и есть, потому что мы немножечко что-то схожее есть по посылу. Ну, вот эти вот монстры наши, монстры украинского украинского украинской сцены. Скажите, в ближайшем время, за Запорожья, когда и где можно будет слышать Марлен? Завтра, 19 число, это Кривой Рог. 21-е, опять же, в Запорожье творческое пространство Other Side. Потом 26 числа это Махнопа в Днепропетровске. 27 мы участвуем у себя в родном городе в благотворительном концерте. 28 Кременчук. Вот. И получается 8 марта Одесса. 9 Херсон. Херсон. Но это то, что ближайшее. Скажіть, а десь в яких в тих містах, в яких уже бували, як вас сприймають Гурт, гурт молодий? Скажімо, не надто відомий, не дуже розкручений? Як сприймає публіка? Честно, вот именно те люди, которые как бы рассмотрели и пришли, ну, я еще ни разу не видела, чтобы хотя бы один или два человека после концерта не подошли, не подошли к нам. Но всегда подходят и всегда говорят спасибо большое. У нас тоже интересная история, если честно, есть по поводу Запорожья и запорожан. Мы ехали из Запорожья в Днепропетровск на концерт. И у нас в очередной раз наша замечательная машина сломалась, а мы перед этим взяли попутчиков на Блаблакар. Вот. ребята прождали нас 50 минут, не уехали с другими людьми. Вот, но из-за того, что ждали нас, опоздали на следующую маршрутку, которая шла в Днепродзержинск. И нам ничего другого не оставалось, в принципе, как предложить им остаться на концерт. И они случайным образом попали к нам на концерт, чему были очень рады. И они нам помогли найти бесплатное жилье в Запорожье. И мы будем жить вот у одного отзывчивого человека, который вот приютил группу из пяти человек вот, в Запорожье. Поэтому вот, ничего не случайно. і одзиві люди є, і коли вони слышать про експеримент. Многії відзиваються, і от в в Запорож случай Запорожі нами приключився. Так що дякую большое Ільє і Яні, які нам вот, і допомогли. І вам дякую. Сьогодні, дякую. сьогодні дуже дякуємо. Завершуємо з вами бесіду, але у Запоріжжі ще ж зустрінемося. 21-го в у на вас чекаємо. Гурту Марлен дуже сьогодні. Дякуємо за те, що наш ранок зробили музичним.